человека, правителя, воителя своего, забыв о вспаханных полях ремесленской пыли, по окончанию войны не всякий не сломался, без крова, денег, головы, любой из них скитался, одни в бандиты подались, другие на охрану, но кто-то не свернул с пути и выжил, как ни странно. Семь воинов стоять за смерть, за Рисогорск готовых. Бой в прошлом, ныне век велик, он требует иного. В столице правят торгаши. Я пить хочу, ты соль, где зонт, где свежая газета. А ну сейчас же вылезай, ты сам услышишь, где ты. Смотри, весь город не удел, не я, так кто бы правил. Почисть мне быстро сапоги, полить мне мой бонсай. Вокруг враги, одни враги. Ну где же чай, ты сай? Надежных слуг уж нет давно. Надеюсь, а лишь на силу. На самураев в основном, но те сведут в могилу. Но разве выход из беды не виден лишь один? Пойти на службу к Юкио. Вы правы, господин. Весь город у меня в руках. Пусть ваш скот послушный, а мы, героем от дворца, беспечно равнодушны. Солдат с пытком хватит всем. Бойцов же не единиц. Они источник всех проблем. Только снится. И пусть побрал моих ужасом дьявол в глуби. Они здесь лишние давно. Так точно, господин. Хочу гулять. Как жизнь пройдет, пока я не забуду. Ты сам! А легче, идиот. Сослуги, идиот. С усердием и рвением последние из бунтарей искали путь спасения. Они храбры, сильны, горды, но их не нужно краю. Коснулась ржавым ковстами погибель самурая. Есть две дороги, ворова и Кьюкио на службу. Он, кончив выгоду считать, даст цену старой дружбе. Прошел наш век, отвага, честь, воинская присяга. Довольно охиненность, все скажут, бедолаг. Забыть про зло не так уж и трудно. Избавиться от зла, вот это вот задача. Идти на службу может и умно, но воровать нынче честнее, не иначе. Не пощадили нас года, бои не пощадили, но как сегодня, никогда бессильными не были. Нам этот мир не изменить, закон не перестроить. Пока еще могу любить, и мир чего-то стоит. Я тоже юным был, мой друг, я тоже верил в это. И погляди теперь вокруг, что изменилось в свете. По-прежнему сильнее тот, кого карман полнее. В правительстве переворот, лишь смена богатей. А я бродяжничал давно и видел многих в мире. Сражений видел не одно, не три и не четыре. Поверь, надежда страшный враг, избавься от надежды. А нет, тебя умнее дурак и сведущий невежда. Я опоздал, прошу простить. Я был на службе, сожалею. Тебя в неточности винить? Ты шутишь? Не умею. А служишь где? Кому служил? Тому же господину. Он платит, я его храню. Наемникам едино. Ты самурай, силен в бою.
Но что я вижу пред собой? Мы все стоим, как на краю, но место льдам герою. О, вот они, конечно, ждут. Меня лишь ждать не стоит. Стоять у трона моего. Вот место для героя. Ну что ж, пожалуй, мы начнем. Решал бы сил запас, хоть хороший воин подход. Кюдзо мне рассказал, как храбро вы сражались, и ни катана, ни кинжал до вас не добирались. С победой вышли из войны, сноровка, сила, вы нынче юки нужны. Все, можете похлопать. Когда прибыть на службу? То-то-то. Сначала мы научимся словесно свой долг охраны исполнять. Ты сам объясни чудесно. Да, господин. В глаза смотреть и отвечать, как только обратятся. Готовым быть и жизнь отдать, и чем другим заняться. Но обращаться, господин. Здесь просто разобраться. Одежда, пища и ночлег. Уже моя забота. Ну, что заслужит человек? Так как? Наймется кто-то? Мы поразмыслим, доктор. Позволь нам эту малость. Ну ладно, что же, мне пора. Ведь дел еще осталось. Тесай! Нет, дурачина, возьми ее. Она пойдет со мной. Ну как же? Без причины? Ты так прекрасна, как цветок, расцвёшь на рассвете. Тебе самой ведь невдомёк, как ты нашлась у этих. Ну и вблизи алмаз, алмаз, добавить огранение, добавить лоск, синий глаз. У нас другое мнение! Что-что, прости, не расслыхал. Ты споришь с господином? А ты, однако же, нахал. Человек не будет длинным. Скажи спасибо, что пока не у меня на службе. Ты сам не мне, тебе пока. Скидзо, ты старый дружок. Втоптана воинская честь. Уже не в грязь, в болото. Ее бы с гордостью пронесть, но разве вспомнит кто-то? Ведь зло, отсутствие добра, решили самураи. Пусть пыль они, а враг — гора. Но гору пыль карает, и малочислен пусть отряд. Пред силой не склонится, на смерть идти, как на парад. Они решили биться. А здесь благоуханно, роскошные цветут сады. Кому-то по карману. Среди садов таится враг. И в заперти тирана. А Юкио совсем дурак, не ожидает свары. Неужто думает, что люд так просто примирился? Решил, что больно уж он круг, но меч не затупился. И служба пусть горит огнем, и милость у господина. Скорее с голоду умрем, ведь смерть для всех едина. Кто стоит, кто не боится умереть, боится своей тени. Смерть та, кого каждого из нас поставит на колени. Дело солдат ее убежать, а воина сражаться. Дело для солдата побеждать, борца соревноваться, идти вперед. Вы снова здесь? Скорее прочь отсюда! Для местных вы всего лишь сброд, а с ними шутки худы. Я не смирилась никогда, но этот бой проигран.
победе светит нам звезда, и путь заранее выбран. Нам до судьбы и дела нет, весь фатум не для нас. В том сердце воина секрет, скрываемый от глаз. Нет невозможного для тех, кого победа манит, и умирающего смех рассветом многих станет. Мы не отступим, можно нас нанять, но не купить, тебе это известно. Юкио, это не понять! Ого, здесь интересно. Уже пришли давать ответ. Я вас не сомневался. В том сердце воина секрет. Он выжил хоть один раз. Кто побеждает, тот и прав. История подкупна. Я выиграл вас здесь собрать. Ты мыслишь недоступно. Хоть ты сильнее, мы не побежим. Хоть ты богат, но нас ты не подкупишь. И самураю боюсь им сто крат, когда не думает о том, как ты поступишь. Пустое сердце и пусты слова. Он лишь разгневается, это я предвижу. Один поступок, и уже пошла молва. Вы, самураи, я вас ненавижу. Ваш век прошел, друзья мертвы. Но что еще вам надо? За сохранение головы вам посулят награду. Что же вам мешает от ваших правил отступить? Лишь гордость самурая. Ты не поймешь. Ты не поймешь. Ты не поймешь. Досада, ты воинов убит за горош, хотел инстинктом стадным, но оказалось, что они не овцы, самураи. Пустой не слышат болтовни. Да что вам не хватает? Я все куплю, я все вам дам. Я в городе владыка. Жизнь все расставит по местам, но твоя жизнь безлика. Я ненавижу вас, ее, я всех вас ненавижу. Отбросы, черви, вранье. Ты падаешь все ниже. Эй, стража, взять! Не трать слова напрасно. Покойника уже не встанет. Тебе здесь безопасно, услышь же нас! Ты сай, их видеть не желаю. Как хочешь, так убирай. Чего? Не хватает. Он разума лишен, ты сань. Целителей забота. Ты с нами или с ним решай. Теперь ты, а не кто-то. Пойдемте, господин. Все будет так, как я хочу. Ешь так и не иначе. Господин, пора к врачу. Жизнь ничего не значит, только когда твоя она. А отнял ты чужую, дается каждому одна, не чтобы тратить суе. Уйди, Тесай, он виноват. Зачем нам слово кова? Опять виски мои трещат. Кто эти люди? Кто вы? Мы. Справедливый тот судья. Последний, паладин, мы приговор. И я. Прощайте, господин! Ничего не случилось. Ничего не случилось. Эту сказку и сами вы знали давно. Вам хозяин подарит дежурную милость. А кумиры докажут, что с ним все равно. Ничего не случится. Утро снова лучится. Зерна риса считаем в горстях по одной. Ничего не случится, даже если тупица, даже если убийца будет править страной. И унизив народ, обесчестив поэтов, состригут на аренах пулеметы траву, не откроется рот. Они знают поэтов, и мы стерпим все это. Мы склоним голову.